Привет. Привет. Алин. Прости. Но это же кафешка, не кино. Угу. Успеем еще. Знаешь, что там? Прости, Богдана, пожалуйста. На, это тебе. Нравится? Да. Ну чего? Да успеем мы в кафешку. Успеем мы в кафешку. Нам дул ветер твой. Нам дул ветер твой, волосы светят, солнце мое, ты все рассказала, я стер диалог, бы начал сначала. Нам дул ветер, прости, но нам не светит солнце мое, ты так не сказала, забудь диалог, начнем все сначала. Я даже не знаю, где находится твой порог, я даже не знаю, как сказать тебе пару слов, ведь личная встреча теперь с тобой невозможна. Мечтаю под вечер, как было легко и все можно. Давай познакомимся, скажем друг другу имена, что болит, ценю как подругу. Но в последний момент, когда пойдет все по кругу, в этот раз я смолчу, говорить я не буду. Ha ha ha.